Всем привет! Сегодня покажу, как ориентация и расположение выходного трансформатора влияют на свист лампового усилителя. Так, добавляем, значит, на полную гейн и громкость. Слышим, что свистит. Теперь пытаемся передвигать трансформатор. Это высоковольтные обмотки, и чем ближе они к лампе, тем больше свист. Значит, нам нужно либо отодвинуть, либо просто развернуть на 180 градусов. Все, свиста нет. Всем пока, спасибо.